бой наш небольшой. Супер мини-тур. Крепкий элегант. Парень приехал за Одессу, 4 года воевал. В 11 году начал. Начал 14, закончил, открыл предприятие. Вот и почти голову. Стаканрода будет пепси. Кому надо, может закупиться. Давай, залезай. Присутствие на теле говорят сами за себя. Да, против него Ушураса. Ты видишь, да? Ушураса известный чемпион на стрелке. Кучу боев, вы видели фильм про него. Он из Твери. Простой парень, чеченец по национальности, был усыновлен простой русской женщиной, которая воспитала, вырастила отличного мужчину, которого знает почти 50 век. Правильно? Я не пропал? Давай, поаплодируйте ему. Мои новички, вам много слов говорить не буду. Уважайте друг друга, делитесь честно. Внимание! Оула! Готов! Готов! Бывает! Красивый бой. Вы это умеете. Дай. Следующий бой. Возраст 25-70. Будет Ведяшкина Ивана. Возвращайтесь к первому. Микрофон? Да, давай микрофон. Сейчас вам пока повесит. Да, сейчас заметьте, вот мне больше парень, который лежит. Ведяшкин, за номером подойди. Хорошо, тишина. Страшный удар? Давай сначала. Административная часть, потом личный. Победа! Всем рад здесь всех видеть, все, кто за меня болел, все ребята, которые приехали сюда выступить, молодцы, сильные духом. Хочу передать привет всем тверским, своему клубу «Валдай», где я занимаюсь, директору клуба Колтакову Ивану и своему тренеру Кубраку Алексею. Еще раз всем спасибо, соперник молодец, безусловно, он духом сильно вышел, выступил, проиграл, бывает. Скажи, мне показалось, ты сам даже не очень понял, что произошло. Ну, я думаю, я ему коленом попал в голову, когда он уходил от удара от двойки. Вот. Ну, бой, что? Нет, ну ничего такого постыдного здесь нет. Ты дрался, честно, победил, молодец. Давай, до новых встреч! Не понял, что произошло. Батька нормально так, ребята. Спасибо тебе большое за урок, серьезно. Вот так вот замечательно. Голоса настоящий герой. Спасибо тебе! Давай, поздравляемся, здоровья. Итак, следующий бой. Есть что хотел сказать? Ты расскажешь сам. Подожди, а кто у нас сейчас дерется? О, извини, подожди. Расскажешь всем. Вот слушай, идет следующий. А пока идет ушибастер, я его тут. Где ушибастер? Давай, нельзя. Я представлять ничего не буду. Ребята, если понимают, если тоже интересно. Зрители на мысль, это представляется. Ты взял со мной? Сегодня Слава хотел со мной нормально наши карты и раздать бойцов. Слава, я говорю. На середину! Итак, правила есть, полный их не нарушаем. Уважаем друг друга, ведем все честно и активно. Руки пожали. Ола! Давай. Готов? Готов? Поехали! Сужается. Ребят, садись тоже вниз. Я знаю, садись вниз, так. Принимай.
Вот, о чем говорили. Давай. Набивай. Закрой, Гард, закрой. Прижми к себе ручки. Хусейн, давай, брат. Ручки держи, ручки. Хавала тебя, хавала. Забегай в сторону, забегай Стоп! Не двигаемся на середину, в ту же позицию. Забегай, Нормально, молодец. Мама тебя, хавала, позиция. Готовы? Ой! Держи, стойку пойдем. Давай, Хусейн, давай. Закрой, Гард, закрой, потяжелее ему будет. Закрой. А ты хавала, Хусейн. Смотри, все. Активней. Хорошо. Стоп! Стойка! Давайте, парни, порубились красиво, поднимайся, давай. Внимательно. Глаза, смотрите на маму. Бой! Була, не будешь була. Ноги запрячь туда, запрячь. Забегай. Активней. Хавал. Что? Мама, позиция, да. Давай, пускай, ну, не пускай. Вот так, блокируй ногу. Не давай жить. Мам. Закинь ногу. Давай. Город Буалбиянец. Забивай, ты, Хусейн. Палец в горло. Забивай, ты. Молодец, Андрюш. Он слез. Болевой я, коронный. Привет, молодец. Еще креветку. Забивай, во. Не дай руку забрать. Кто, Хусейн, мать, кто, давай, кто. Хусейн, давай, Борцовский пост. Буалбия, Хусейн, давай, ломи, Туа, Хусейн. Туа. Пошел! Молодец. Давай, Андрюш, выбирайся оттуда. Что? Стоп! На середину, в ту же позицию. Хусейн, Буалбия, блядь. Промыть лицо. Хусейн. Вернемся в ту же позицию. Промыть лицо. Давай лицо. Это позиция. Промыть все, капу можно и лицо. Да, добивай. Не, резко, раз. Сразу самодай, там, давай ловим. Все в порядке, готово? Все. Самодай там. Ждут реакцию. На середину вниз. Живот. Садись. Полностью садись. Руки обхватил. Вот один руки, сразу, голубе. Давай, забегай. Давай. Ногу возьми ногу. Давай, забегай. Давай, Хусейн. Вот так. Молодец. Кик, да, как логица? Болевой. Давай. Возьми. Давай, Хусейн. Отдыхай, Андрюш, просто отдыхай. Возьми. Не задушит, Андрей. Возьми, Хусейн, вот я ж возьми. Здесь мы отсаду. Давай вылезай, покажи красивый бой. Ну что вы там залезете? Давай. У каждого своя стихия. Андрей, не задушит.
Добивай, добивай. Туа. Все отлично, Андрюша, отлично. Туа. Во, чует. Добивай, маунт, Осей, маунт. На маунт, добивай, резко. Давай. Кривись. Добивай, Осей, резко добей. Колени работай! Работай коленями! Осей, добивай, Добей, Лахти туацин, Осей, добей. Лахти туа. Вау, Осей, вау, Добей, чукуа, Осей. До последнего вдоха. Атакуй сам снизу! До последнего вдоха добей, Все хорошо заблокировал. Держи так, держи. На маунт, Осей. Маунт, Стоп! Стойка, внимательно. Держу парней, меньше бой. По правилам мы говорили, колени, ноги в партере, только в корпус. Удары, тем более в височную часть головы, запрещены. Запомнил? Предупреждение, предупреждение будет еще одно нарушение, будешь дисквалифицирован. У тебя есть возможность спокойно восстановиться, если есть какие-то проблемы. Рустам! Смотри. Вы меньше возите силу свою, хотя разумеется. Вы хороший лидер, хотите дальше. Коленом получились височную часть, голову височную часть. Готов? Туда! На середину, в ту же позицию. Правила не нарушать. Вниз. левую, Ложись. Позицию сбоку. Сядь на ногу. Левую, право, левую, Сбоку. Обхватил. Буал бела. Оттянуть туда, маунт кайф. Внимательно позвоночный стол. Неэффективно, это все, держись, отдыхай. Сам заебываешься. Активней. Следующая пара готовится. Вот так ногу, вот так заблокировано. Вот так блокирует. Дыха. На маунт кайф. Отлично. На маунт сейчас будет выходить, если что. Держи вот так ногу. По корпусу, Осейн, по корпусу бей. Колено поднимай, чтобы не мог. Добивай, Осейн, левое, право, добивай. Кривить. Добивай, Осейн, левое, право, добивай. Молодец! Закрой, прижми, чтобы поднять. Левое, право, Осейн. Все, и держи, пусть поднимает. Он устал тоже. Пробивай, ты, Осейн. Атакуй снизу, атакуй. Атакуй сам, да. Пробивай, ты, левый, в корпус, голову. Атакуй, Андрюша. Активней. Бей сам, снизу. Прижал, отпустил. Сейчас таблу бей. Правую сторону. Держи, сейчас поднять. Держи. Туа, Осейн, туа по корпусу, туа. Хорош. Активнее. Все, поднимаем. Стоп! Стойка! Осейн, видишь, ты туа, брат. Развернулись. Андрюш, колени где у тебя? Тяжелый бой для обоих соперников. Техника здесь решает. Болевой есть, Осейн, болевой. Стоп! Стойка! Так, Сюда. хотите, можем перенести ваш бой на следующий турнир в рамках Супербола. Готов? Готов? Боковой, шуа, боковой. Бой! Шуа, чуть шуа, брат. Назад ноги откинь. Ноги откидывай.
болевой, нет, на себя потяни. Андрюша, он устал, сиди просто отдыхай. Сейчас поднимешь. Осень, потянуть, болевой, есть. Борец попал. Закрой, Гар. Активней. Закрывай. Все, стой. Закрой, чтобы он там не исполнял. Стоп. Стойка. Бать! Кросс, Андрюш. Еще кросс просто дай, и все, через руку. Блок. Ебать! Руки! Лови его снизу. Отлично, бей! Теперь бей, блядь! Ноги назад, выкинь! Армалола. Вставай, ебашь, стой! Вставай, ноги вытянул из рук, бей! Вставай, Андрюш, дай встать. Дай встать, не приходи в Ноги ближний! назад откидывайся еще. Андрюш, дай встать. Откинь! Бей сразу! Веркоты готовь. Джебы и снизу бежай. Балбес, спокойно, балбес. Поймайте, не говорю. Не смотрим ее. Еще ниже! Еще! Ноги откинь. Выходи, вот, ты сейчас его опять... Осень, так, Не вот. отдыхай, не надо ничего делать. Андрюш, просто иди. Закинь ему ноги. Загрузи его. Да я кацу, болевой. Закрой его и все! Забегай в те сторону, Осень. Аллаха, сиди. Стойки делаем! Не давай, Аллаха, сиди, Аллаха, болевой. колено всовывай. Забегай, не забегай. И ногу на него. Колено всовывай. Туа, Осень, забивай, не, Всовывай забивай, колено, не давай, лицо. не давай ему, не давай. Криветь, все правильно, давай. Вторую ногу. Активнее. Держи, прижми его. Хорошо, Андрей. Прижми. Все, сейчас, достой. Держи, прижми. Забивай, не, по корпусу. Отпустил, атакуй, прижал, отпустил. Лицо, корпус. Молодец! Лицо, корпус, Осень. Выход. Стоять, Разворот. стоять. Развернись. Хорош. Аллахи, дух. Ноги назад отбрасывай, ноги назад. Активней. Стоп. Стойка. Сюда. Продолжаем? Продолжаем. Сюда. Маде, блок лайф. Ты еще что сказал? Пошел! Не останавливайся! Зря! Встань, Андрей, встань, Не надо борьбы! уйди! Андрюш, не надо борьбы! Стоп! Стоп! Угол. Минута времени на восстановление! Обоим бойцам! Слева олимпийский, все его видели, известный парень, может попадет к нему, подсказывает нашему шумаку, видите, там кто. А справа родной брат Хусейн, он тоже его подсказывает, он уже раз на первом турнире держал победу. Раскаку Зимову. А вот этого девушки выступает сын. Что выступает? Артур! Я с вами собой. Артур, я вижу, что вы знаете. Вот этого парня, вот Артур тоже лучше, чем Шумай. Тоже лучше, чем Шумай. И пару слов. Он задохнулся. Саша не приезжает? Это самый старый Шумай. Он хотел бы быть первым, его забрали в армию, он довели к Шумай. Я думаю, ты нас не можешь. Вчера кто же был?
Вам одняться, сразу голову человека в огне. Отходить даже, отходить, левую жопу отходить. Почему я ладно, Парни на середину! Иванович, добивай, не отходи. Поставили руки. Разошлись. Готовы? Бой! Нижний контур, нижний контур. Блок глаза, блок глаза, блок. Во, волне. Нижний контур один. Волне. Хорош. Отойди от него, отойди. Отойди. Расцепи. Молодец. Вот. Стоп! Стойка! Болевой есть? Ну выпали за канаты. Сюда. Хусейн, как самочувствие? Нормально? Готов? Внимательно. Бой! Назад ноги. Давай, Каусай! Добивай, ты добивай! Добивай, ты он захаварат, как позиция, халавали, забегай, иди в сторону. В сторону. Ногу заблокируй В ногу. сторону забегай, добивай, ты резко, раз, ты пуш, давай, мой. Загрузи, все, вот так и держи. Отпустил, пробил. С левой руки. Корпус, голова, усе, головне, брат. Головне, брат. Активней. Работай, Андрюш, работай. Болевой, а да, усе, чуя, даяка замок, даяка. Слав, спиной прижимай. Стоп! Стойка! Доделай до конца Парни на середину. Друзья, вы действительно честно дрались и очень серьезный поединок. Достойный настоящего профессионального промоушена. Я признаю прямую ничью. На следующий турнир. Пустите друг другу руки, парни. Действительно победил. Парни, ваш бой автоматом переходит на следующий турнир. Все, давайте через два. Готовьте формат впереди, правильно, 17. Да. 18 августа будет еще раз, пока все, на что вы способны. Ждем этот звездный поединок вечером. Соперник, молодец, очень достойный соперник. Мне понравилось с тобой биться, но еще увидишься с тобой. Спасибо, достойный соперник. Достойно бился. На следующем поединке покажем. Парни, вы действительно